С какого времени находился в рядах ЛНР? С мая 2014 года по декабрь 2014 года. Кем был завербован? Был завербован Александром Мажаем Бабай. На добровольной основе? На добровольной основе. С какой целью ты вступил в ряды ЛНР? С целью стоять на блокпостах, с целью, что ну, платили деньги. Вот. И сказали, что, типа, чтобы отсоединиться. И чтобы, ну, много по, обещали. Ты желал отделение э, части украинской территории Луганской и Донецкой от Единой Украины, так? Так точно. Понятно. А -а -а. Какие деньги получал за свою деятельность? 300 долларов в месяц. Ну, платили, ну, только задерживали. То где, где нес службу? Нес службу в Луганске. Луганской области. Чем именно занимался? Что охранял? На КПП стоял, на блокпосту стоял. И все, не более с оружием? С... Без? С оружием, АК-47. Э -э кого из своих знакомых ты можешь назвать, которые несли вместе с тобой службу? Ибрагим. Имена есть? Имена я не знаю. Еще кто? Бабай. Туркмен. Больше я ни с кем Командиры. не Командиры? Командир Бабайба.